Анатолий Храпчинский, авиационный эксперт, заместитель директора украинской компании по производству систем РЭП, появляется в нашем эфире. Здравствуйте, Анатолий. Добрый вечер. Расскажите, пожалуйста, ваше мнение про Skynex, насколько эффективны они сейчас себя показывают при российских обстрелах. Вообще, можем ли мы за счет них компенсировать то, чего нам не хватает? Ваше мнение, пожалуйста. Начнем с того, что на самом деле, если мы говорим о таких системах, то это будущее за защитой объектов стратегически важных, потому что тут, во-первых, используется больше режим автоматического выявления и уничтожения. То есть про то, что я все время говорю, что наши ребята с мобильных групп, которые перехватывают те же самые шахеды, они это как баллистический калькулятор, который просчитывает, в каком моменте и когда нужно открыть огонь для того, чтобы поразить воздушный объект, который находится на высоте там, до 1000 километров. Ой, до 1000 метров, прошу прощения. Поэтому тут следует обратить внимание, что автоматическая система выявления цели и просчет, допустим, уничтожения происходит за счет бортовых систем компьютерных. Это упрощает систему использования и помогает оперативнее отрабатывать по воздушным целям. В принципе, если говорить о том, что эффективности данных устройств, то, безусловно, они будут эффективны, и их нужно очень большое количество для того, чтобы защищать, допустим, защищать украинские стратегические объекты, города, защищать от возможных ударов ударными беспилотниками. Но опять же, надо не забывать, что россияне постоянно меняют тактику, они пытаются, допустим, использовать на больших высотах те же самые беспилотники, ракеты не опускают ниже, поэтому комплексный подход в решении задач и эшелонированная система противовоздушной обороны, которая состоит из систем противоракетной защиты, систем противовоздушной обороны класса среднего дальности и непосредственно авиации, то есть это обязательно то, что должно быть в любой системе противовоздушной обороны, потому что Skynex это и есть хорошая система, она решает ряд задач, но комплексный подход обязательно. Вот сейчас читаю новости, уже есть данные по пострадавшим и одному погибшему в ходе российского удара сегодня по Харькову. Продолжаются работы по разбору завалов. Делается максимум, чтобы помочь людям. Что хочется спросить? Понятно, что аналитики говорят о том, что Украине нужно больше намного истребителей F-16 для того, чтобы сделать комплексный зонтик защиты украинского неба. Исходя из того, что появилось у нас сейчас, как вы думаете, насколько реально, чтобы мы получили такое количество, чтобы стало существенно, ощутимо безопаснее? Смотрите, мы в свое время говорили постоянно, что нам нужно 25 патриотов, нам нужно как минимум 2 эскадрильи F-16 для того, чтобы защищать воздушное пространство. Нам нужно большое количество систем малой дальности, которые будут защищать, допустим, в случае с Кайнексом, он очень хорошо будет работать, допустим, по беспилотникам за счет того, что используются не ракеты дорогостоящие, используется программируемый снаряд, который, в принципе, намного дешевле, чем, допустим, какая-либо ракета противовоздушной обороны. Я бы сказал, что, в принципе, мы на этапе сформирования, то есть довольно-таки очень сильная система противовоздушной обороны, но тут нужно не забывать основное, то, что мы воюем с террористом, который активно использует будь какие-либо возможности для нанесения террористических ударов, то есть это вне рамок проведения, условий проведения боевых действий. Россия постоянно бьет по больницам, бьет по жилым кварталам, то есть использует все свое вооружение для того, чтобы больше наносить вреда гражданскому населению. Поэтому тут и говорится, что на самом деле, если мы говорим про систему противовоздушной обороны, то тут нужно создавать довольно-таки очень сильную систему, которая позволила бы отразить какие-либо попытки Российской Федерации создавать проблематику в данном вопросе, потому что мы видим, они используют и большое количество ракет с одним и тем же вектором пролета, с разными высотами для того, чтобы усложнять выявление. Также надо не забывать о системах радиолокации, которые должны быть в большом количестве для того, чтобы выявлять будь какие-либо воздушные цели. И тут важно понять, что цели эти могут быть как на высотах свыше 500 метров, так и, допустим, пролет ракет происходил на высоте 20-10 метров, что существенно усложняло работу противовоздушной обороны.
Поэтому перед Украиной стоит очень сложный такой вызов. Благодаря самолетам мы существенно усилим свои возможности за счет того, что все-таки радиолокация, которая находится на борту, она позволяет видеть любую воздушную цель, которая находится вне зависимости от высоты пролета, и перехватывать ее. Но, тем не менее, нужно и продолжать говорить, вопрос поднимать о системах противоракетной защиты, потому что баллистические ракеты все-таки, как видим, Россия пытается запускать на Киев, и вот вчера была попытка нанести удар за счет баллистических ракет. Поэтому, в принципе, работы еще на самом деле очень много, и я думаю, что Украина должна очень правильное замечание от президента относительно того, чтобы поднимать на дипломатическом уровне вопрос о возможности использования наших западных партнеров и стран, которые находятся рядом с нами, о возможном использовании совместного решения, которое бы позволило защитить воздушный процесс. В принципе, у Европы есть уже инициатива, которая называется «Небесный щит Европы». В нее входит 41 государство. Там и Турция, и Германия, и ряд балтийских стран. То есть довольно-таки такой хороший объем государств, которые готовы не только, которые готовы, в принципе, были объединить свои даже вооружения для того, чтобы создать хорошую защиту для воздушного пространства. Эта инициатива появилась в начале полномасштабного вторжения со стороны Российской Федерации. Поэтому, я думаю, Украина могла бы хорошо внести свой опыт в данную систему, потому что, в принципе, тут следует обратить внимание на то, что никто из офицеров и военнослужащих ближних к нам стран не сталкивался и не сбивал на системе Patriot ракеты «Кинжал», не сбивал ракеты Х-101, Х-555 и прочую другую баллистику. Поэтому на самом деле у Украины есть колоссальный опыт, который может поделиться западными партнерами. И тут надо говорить о создании отдельной структуры, которая была бы что-то наподобие вот этой инициативы «Небесный щит Европы». Российские дроны, вот читаю, скинули сегодня взрывчатку на 2 жителей Херсонщины. В Белозерке, да, значит, от травмы, это я с украинского перевожу, получила травму и контузию 34-летняя женщина. Смертельные ранения получил житель Береслава, гражданский. Оккупанты не брезгуют ничем, это понятно. Что у нас сейчас с вопросом дронов? Достаточно ли у нас их количество? Я вот недавно слышал, кажется, что из Государственной Думы Российской Федерации там на эфире говорили о том, что только в день там 4000, кажется, дронов поступает на фронт. Ну, какая-то фантастическая была, я помню, цифра. Понятно, что она может быть ложью для устрашения, да, для какого-то отмыва денег. Но, тем не менее, как у нас сейчас вот этот баланс на весах по FPV-шкам, по обычным дронам? Да. Если мы говорим о FPV-дронах, то 4000 дронов поставлять на линию фронта – это не проблема. Почему? Потому что большое количество частных компаний, которые занимаются этим вопросом. Это позволило быть более активными, более, скажем так, гибкими для сложных условий, которые сейчас есть. И, как видим, большое количество компаний позволило производить большое количество беспилотников разного типа, если мы говорим и о ударных мультикоптерного или крылоподобного, так и о разведывательных и других видов беспилотных систем. В принципе, я обратил внимание, что Украина довольно-таки неплохо заняла эту нишу и начала ее развивать настолько, что наши западные партнеры интересуются некоторыми нашими разработками и планируют их взять себе на вооружение. Но, тем не менее, следует обратить внимание на то, что есть, кроме уже непосредственно производителей готовых продуктов, есть и производители уже комплектующих. И дальше мы видим отход, такой, скажем так, переход на больше комплектующие западного образца, то есть отход от китайского рынка. И это, я думаю, что это очень правильно, потому что это будет одним из приоритетов по качеству и по возможностям, по увеличению возможностей. В всяком случае, если мы говорим про средства радиоэлектронной борьбы, то вот сейчас активно мы наполняем, допустим, наши средства уже более интересными технологическими решениями, которые созданы на базе, допустим, средств, которые производятся в Соединенных Штатах, в Европе, в Тайване, но не в Китае.
Спасибо вам большое, Анатолий, за участие в эфире, за то, что объяснили интересные детали простым языком. Анатолий Храпчинский, авиационный эксперт, заместитель директора украинской компании по производству систем РЭП, был в эфире Фридома. До свидания.